Роман, у тебя нет номера? Смотри, смотри. Ёбаный в рот! Ой, Сереж, какой ты умница! Кайно, как кайно. Обеспечивая сохранность для завода самым лучшим из всех текущих рынков. Раньше сейчас является недвижимость, которая даже в кризисные годы больше, чем на 10-15% падает. В России это там недвижимость в больших городах. Че, штаны суши, блядь. Который уже не может жить с этим человеком. Ну, у вас вопрос прям, знаете, с первого курса семейного права. Идти в суд, конечно, что еще поделаешь? А какие действия, это, что следует за этим? За этим следует назначение судебного заседания, где судья спрашивает, почему вы не хотите разводиться. Может, у нее есть на это причина.我们豫章以前那个罗小山，有成吃了乐呀，对吧？对啊。对吧？Ёбаный в рот.
На перекрестке Дзержинского-Кореновская маршрутный автобус не разминулся с легковушкой. Пассажиры 106-го маршрута отправились. Сейчас и весь февраль время скидок до 20%. Ищите желтые ценники во всех фирменных магазинах Аккон. Успейте купить гараж в новом многоуровневом гаражном комплексе «Автодом». На каждый этаж отдельный въезд. Потолки до 4. Жена на машине поедет? Нет. О, смотри, оторвал бампер. Прям при мне. Маршрутка, прикинь. Офигеть. Хочешь, чтобы я... И чё, на чай помоем, да, Антон?